Сегодня мы расскажем о костре Надья из 3 бревен. Это классический таежный костер, который предназначен для ночевки. Перед тем, как разжигать костер, надо подготовить место для костра. Поскольку здесь место подготовленное уже было кем-то, но все равно мы убираем стружку, старые листья нападавшие. Старые угольки они нам не помешают, их можно на место будущего кострища сгрести, чтобы не ходить по ним. Значит, для Надьи из 3 бревен, как понятно по ее названию, потребуется нам 3 бревна. Желательно брать, конечно, сухостойные деревья, потому что даже если дерево упало и пролежало какое-то время на земле, даже если оно было сухое, оно напитывается влагой гораздо больше, чем то, которое стоит. И развести из него костер будет хуже, оно будет хуже гореть. Поэтому желательно брать стоячие деревья. Длину бревен выбираем, как правило, от 1,5 до 2 метров используется для Надьи, потому что предполагается, что вы будете около нее спать, греться, соответственно, примерно по своему росту. Длиннее смысла большого нет. Делать, опять же, их будет тяжело нести к месту костра. Редко можно свалить дерево так, чтобы оно упало туда, где вы предполагаете устраивать свой костер. Значит, для того, чтобы костер не проплавил снег, если вы разводите на снегу, то используются такие поперечные, можно взять, палки какие-то, может, валежины какие-то, то есть сухие, не сухие, принципиальной разницы нет. Кладем их поперек будущих бревен для костра и на них уже устанавливаем бревна. Соответственно, они не дадут костру так проседать, даже растопив снег под собой, бревна не окажутся на большой глубине, если снег глубокий, и не окажутся в луже. А дальше, значит, берем бревна и устанавливаем на наши подставочки. Бревно, которое потолще, то есть самое толстое, в данном случае у нас это, мы кладем дальше от себя. Почему? Когда мы разожгем, будет заметно, что образуется щель между нижними бревнами и верхним бревном. И тепло излучается через эту щель. А если заднее бревно будет чуть выше этой щели, то площадь излучения, площадь углей, которые работают на обогрев, она будет больше. Если с 2 сторон предполагается ночевка, если 2 человека будут у Надьи этой ночевать, тогда, конечно, как-то надо одинаковые использовать. Скажем, если однозначно холодная ночевка, сильный мороз, то возможно даже использовать некие подкладочки под эти поперечинки, чтобы приподнять заднее это бревно, чтобы его уровень оказался выше, чем бревна, которое обращено к вам в сторону вашей, в сторону того места, где вы предполагаете ночевать. Значит, перед тем, как разжигать костер, наши дрова, наши бревна надо подготовить. Подготовка заключается в чем? Во-первых, надо убрать, срубить все сучки, кору, которая находится снаружи дерева, хотя бы в том месте, где будет рабочая зона костра. То есть там, где будут прилегать бревна одно к другому и к верхнему бревну. Соответственно, срубаем сучки, очищаем кору. Значит, крайне рекомендуется нарушить верхний слой древесины, то есть стесать, чтобы нарушить годовые кольца и чтобы дойти до
и более сухих слоев древесины, стесывание вот этого верхнего слоя древесины, они окупаются тем, что костер разгорится гораздо быстрее и без проблем. Вот, то есть мы делаем такие вот засечки. Вот в этом типе костра из 3 бревен желательно их более тщательно подрубить, нарушить структуру дерева в этом месте, чтобы горение происходило более плавно, равномерно по всей длине бревна, чтобы бревна не катались. Вот на этих вот подкладочках можно сделать выемку для немножко зафиксировать, чтобы можно было. Это не обязательно, но для, скажем так, комфорта своего в процессе разведения, чтобы оно никуда у вас не укатилось, бревно. Вот как-то так. То есть 2 бревна мы подготовили. Если не очень устали, то можно и верхнее бревно также взять, сделать затес. Вот как-то так. В качестве растопки я приготовил сухие еловые ветки. Такую растопку в еловом лесу найти практически всегда она присутствует. Даже у достаточно молодых елок нижние ветки сухие, вот без хвои, они всегда есть. То есть, и что как бы в нашем случае хорошо, что они сухие даже в дождь, практически можно их собирать. Ну и также будем использовать бересту, пытаться как-то везде по всей длине вот наших бревен, наших дров заготовленных, развести костер по всей длине по какой-то. Это не обязательно. То есть можно сделать несколько таких, скажем, очагов, несколько костерков небольших. Но на первом этапе, когда только разгораются бревна, можно использовать подкладочки, чтобы не так сильно давило верхнее бревно у нас на наши разжигающиеся вот эти вот костерки. А уже потом, когда разгорится огонь, видно, что вот где древесина прогрелась, вот в этой части, уже появляется мощная тяга за счет того, что между нижними 2 бревнами существует просвет. Там идет хорошее поступление кислорода. Сейчас постепенно огонь разойдется по всей длине наших бревен. Мы уберем подкладочки, которые вот сделаны для того, чтобы на начальном этапе обеспечить лучшее снабжение кислородом. Постепенно можно убирать вот эти наши подкладки, чтобы уже костер входил в нормальный свой режим работы. Горение с выделением тепла именно, когда открытого пламени нет, а идет тепло именно за счет излучения, оно происходит, когда расстояние между соседними бревнами горящими, оно где-то 2-3 сантиметра, то есть где-то до 5, больше 5 сантиметров уже 2 бревна соседних друг друга не греют, и поэтому происходит постепенное затухание. А где-то вот сантиметр, 2-3, тогда вот происходит именно тление с выделением большого количества тепла за счет излучения именно. Ну вот прошло около часа, то есть наш костер, надеюсь, 3 бревен в своем рабочем режиме.
То есть разгорелся огонь по всей практически длине. Ну вот тут есть местечко с сучками, где тут совпали у нас на всех 3 бревнах практически сучки. Но это не страшно. Можно чуть-чуть сдвинуть, допустим, верхнее бревно чуть в сторону. Передвинуть можно там нижнее, допустим, чуть в сторону сдвинуть как-то. Немножко этот момент отрегулировать. И у нас горение будет продолжаться также хорошо. Можно взять, сдвинуть верхнее бревно и ставится котелок вполне нормально, устойчиво. Вот. И можно готовить какую-то еду и параллельно сидеть, греться, там, отдыхать у костра и так далее. А еще, как бы немаловажный момент, выбирая место и расположение костра, надо позаботиться о том, чтобы ветер был предпочтительно вдоль, как бы вдоль костра дул. Ветер сегодня нестабильный, то есть, ну, в таких условиях, конечно, надо ставить какие-то экраны, как-то защищаться от ветра. Но если понятно направление ветра, то есть когда вы даже начинаете разводить, разжигать костер, то, конечно, лучше сориентировать, чтобы ветер дул вдоль и чуть-чуть от вас, чтобы дым как бы на вас не шел, чтобы вам было комфортно отдыхать, ночевать. Ну, вот у нас закипела вода, да, то есть все, можно готовить чай. А бревно возвращаем на свое место, и костер продолжает в том же режиме дальше гореть. Вот. Все у нас хорошо.